Вот ворота в Гуамское ущелье. Там станция ЖД узкоколейки, где билеты раньше покупаем. Кассы, вот она там показывает. Но я так понимаю, что скоро будет вот такая вот хреновина. Расписание транспорта и автоматы. Так что вот кому интересно, вот записывайте. Записали? Нет, потому что тут нет ни хрена расписания. Это демо-версия электронной кассы. Сейчас дойду туда дальше, наверное. Может, не дойду. Покажу нормальную кассу. Обычная будка. И там обелечивают.